оценку облегчается работа руководств работа по сертификации системы качества начинается с того что высшее руководство ну для вуза это ректорат определяет политику в область здесь вы видите написано политика в сфере якости социальные намеры доспрямованность организации повязанность с якостью и официально руководство выделяет те главные моменты, которые влияют на качество подготовки выпускников. И вот это, с этого наркологического университета. Это первый шаг. Цели, задачи конкретно формулированы, и они заведены должны быть до каждого сотрудника высшего учебного имеет три основных направления Значит, э, обеспечение качества управление качеством и улучшение качества работают на протяжении всего жизненного цикла то есть от поступления в институт до его по всем трем направлениям эта работа идет ну, я наверное может быть перервусь и уже предоставим слово, потом я продолжу. Хотя бы это вступление, о чем идет речь. Спасибо. Вы не возражаете? Да. Спасибо, Александр да. Ильич. Я запрошу до выступу Янишевского Александра Эдуардовича, доктора технических наук, профессора, заведующего кафедры Державного института подготовки и переподготовки кадров промышленности города Днепропетровска. Это так получается, что ежегодно в июне месяце меня приглашают сюда, я выполняю очень важную функцию. В прошлом году на юбилей университета «Интерсерт Украина» по поручению компании Тюр Тюрингер» обращал уважаемому ректору Николаевичу и с поздравляю. Спасибо, да, спасибо. Надеемся. Да. этот сертификат вам был вручен в прошлом году. <соединяющий> не только первые среди арабского заведения не было, но первые среди арабского заведения национальный сертификат на систему управления. Это сертификат нашего национального органа сертификации Украины. Кто читал новое положение, положение проект положения, проект он будет принят, если вы разумеете. Хто читав новий проєкт, там написано, що вищий навчальний заклад, який має отакий міжнародний сертифікат, підкріп, підкріплений отаким сертифікатом нашої, нашого Національного органу України з сертифікації і Держпрожив-стандартам нашої України, має право збільшення ліцензії і сертифіката акредитаційного на два роки більше, ніж звичайний. Ліцензія і сертифікат. Сьогодні в Росії діє вже таке положення, але прийнято за основу. Приплатаю секретар засідання Сергія Тобтюк. Я поставив концентру. Ма заперечення у нас. А, так подожди, давайте ми представить, с ней поговоримо. Давайте представляю, що голос один у узяв. Ну, сразу такий нюанс точний. Вот, вот і от спочатку, там, зівра і справа, то не хоче по перший сидит. Мы говорили на город, знаєш, не президент. Голос не случайно. Возьмем Дмитрий Канкасви, Национальный технический университет сельского хозяйства, заместитель главы. Я глава. Женя, кто делал тот же университет, заместитель. Посещательская группа, да. посещательский технический институт, достаточно глубокий. Виталий Кравченко, Национальный. Університет. Який замісінь? Університет ветеринарної медицини та біотехнології імені Степана Зеноновича Голова. я в раді. А з наступного року в силу певних обставин буде представляти Ігор Голова Станська Рецепт. Тому на затвердженні звіту, що я матиму голос, потім голос матиме Ігор. Дякую. За увагу.

А мальчик травой? Tá? Да. -и а, и все, все. А, Это не значит, что мы сейчас будем с вами в церкву спасения. Все. Все. Слета-наслета. С 11-го слета, который проходил в Одессе, по 12-й череду мы подошли с измененной структурой. Те, кто были в Одессе, помнят, что мы приняли извинения какого-то рода. То раньше состав президии был можно сказать, в каком-то координаторами региона. То есть мы разбили Украину на пять регионов.

именно научное садоводство связано с этими людьми. Благодаря развитию садоводства Я ей посоветовал это. Давай, все Скажите, а сорт такой, Изюмка. Изюмка? У нас здесь нет. Здесь. Только она изюминка, По-моему, не изюмка. А По-простому Должна быть. ファッションピーナッツのほうがいい。 Все, начинайте. Да. Шановні пресова Таврії Черешня як пріоритетний об'єкт досліджень в контексті навчально-виховної та науково-дослідної роботи Таврійського державного агротехнологічного університету Черешневими насадженнями зайнята біля трьох тисяч гектарів. Степовий пів багато років тому. На зміну сивим кавелам та поодиноким скіфським ідолам 19 століття, наполегливість іноземця пана Філібера та перші досліди земського чихи сортів показали, що на Мелітопольщині бути Черешневим садам, але на той час вони були крабства півдня України, який перетворив голий. Випалений степ у квіточий сад Михайло одним із вирішальних напрямків реалізації стратегічних завдань сучасного вищого навчального закладу є створення принципово нового механізму всіх учасників технології – зробити працю садоводів більш легкою та водночас ефективнішою у цьому Таврійський державний специфіку землеробства різних грунтово-кліматичних зон України. Таврійський державний агротехнологічний університет сьогодні це навчально-науково-виробничий комплекс, який об'єднує навчальні, науково-дослідницькі та виробничі структури. Забезпечення навчально-виховного, дослідницького та інноваційного процесів для студентів, аспирантів та викладачів університетам створено три експериментальні бази, належну умови для організації навчально-виховного процесу на рівні сучасних європейських технологій. З метою пробації та впровадження новітніх інтенсивних забезпечує формування професійних знань, умінь та навичок студентів на рівні вимог державних стандартів. можливо на базі навчально-дослідного саду університету, що був закладений вісною 2008 року на площі 30 гектарів, конкурентно з проможними стартами черешні різного строку достигання. Валерій чекала, рання, Каска, ділема. Вільманс, талісман, романтика, крупноплідна, удивительна, бігаро-бурлат Франц пізнього строку достигання. Кідівництво ім. Михайла Федоровича Сидоренка спланована науково науково-дослідна та науково-методична робота щодо вдосконалення технологій вирощування. Основною зоною промислового вирощування Черешні є південні степові області України. Однак у цій зоні черешня може бути високопродуктивною глобального потепління та артизації клімату степової зони України, науковцями лабораторії інтенсивно техніковані дослідження по розробці інноваційної технології вирощування черешні з використанням нових ріст-регулюючих комплексів. Для створення високопродуктивних населення. береги мое сердце, береги, береги мою душу, будь со мной, не другом. Ты мне сказал, что любовь будет выше, ты сильнее, чем когда, с каждым дыханием. Можно ветру отдать А любовь приходит с неба Увидит тот, кто слез Blue we

были моими студентами когда-то, теперь вы и создают машины, вверху ее сайт. Видите, роста.ва. Очень просто. Но даже если вы в гугле наберете просто это образователь, овощная селка, капельное расширение, вы увидите. Смотрите на него, там много интересных машин, там есть фильмы, там есть разработки, там есть мнение фермеров и так далее. Итак, наша компания имеет свои какие-то, хотел показать и рассказать о нас. Купол, видите, купол на флаге, купол при входе, вы заходили, и купол на проспекте, если вы будете проезжать, там целый свет, и купол росты стоит. Это четко наша аббревиатура, она пробита на 21 октября. Я прошу тишины, особенно помощи, как и всех, кто сзади. Спасибо. Просто машины. Часть из них вы увидите. Это первое. Второе, естественно, мы сейчас приехали, и вроде у нас не сезон, у нас нет машин. Вот этот склад с января месяца был забит. Мы попросили к многие спали, они ведут работы, мы привезли их, поставили, чтобы вам рассказать. Но это само собой машины, но другое мы еще видим производство и людей, которые Центральный офис, видите, тоже купол светящийся, да, наша торговая марка на проспекте. Э -э вот это вот так здание. Да, не... э -э Производственный -э департамент, мы находимся на нем. Это приблизительно 2 гектара производственных площадей. Это больше 50 работающих людей. Это э, люди в здании, и это есть агротехнологический департамент, вы увидите. Департамент поистки и бухгалтерии, международный департамент, эти ребята перед вами выступят. И торговый дом, оперативный э, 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 кафе на 50 мест, справа это тренажерный зал на заводе. Это, вот это были забиты эти все цеха продукции, где, цех, где вы сейчас находитесь, это склад. У нас там все хорошо получилось, и все были довольны, потому что я вам скажу одну вещь. Я не хочу, чтобы вас заставлять слушать, но хочу сказать, чтобы вы слушали умно. Почему? <см�> Что при выходе каждый год это завод, где вы сейчас находитесь. Мы имеем патенты в Соединенных Штатах Америки, в Евросоюзе и патентуем не только свои машины, а и наши бренды и торговые марки. Стоит из нескольких частей. Одна из них это средства малой механизации или те, которые используют дачники и небольшие фермеры понятно, что делает человек, он делает шаном, четко крестку э, бросает правую, что усилий, попробовать чай, живое, уже растение,